Яром зав полулуни, а в живой поэзии и не такое бывает уже. Крокодилом огромным, с пастью зубастой, охрененным, словоблудным, взорвался в наш мир кинорежиссер Дима Зе. Он планету развенчал, как непропитую, он неприбитую доску гвоздем пригвоздил. Он своим голосом шершавым и непропитым свою пасть разевал, словно зубатый крокодил. Мы живем на планете, зовут ее полулунной. Мы природы дети, и мы правды сыны. От того, что ведет нас сквозь наши думы, крокодил первозданный, не боимся его. Наши сны не запятнаны, наша правда верна. Я бродил по Москве, бродил и ночевал в КПЗ. Но если бы я тот был крокодил, я хотел бы быть Димой. Yeah.